Знаете, я сейчас, наверное, скажу такую фразу, вот вы все так немножко заскучали, приумели, посмотрели на разноцветных опарышей, да? вот. А я надеюсь, уверен даже в этом, что следующий проект, мы не зря его оставили как последним. Вы знаете, я немножко тоже понимаю, что -то в стартапах, хотя не, не такой эксперт, как вы, в своей сфере, может быть, где-то эксперт, Но я считаю, что это самое гениальное, что видел я. Это лично мое субъективное мнение. Я надеюсь, вы его оцените, причем здесь сидят собственники бизнеса, и я уверен, что каждый может найти, как можно применить этот проект к своему бизнесу. Тем более, я очень рад, что наш бизнес-клуб познакомился с Валерием, автором этого проекта. Я очень рад, что такие люди есть в городе Полтава. Я надеюсь, что вы сейчас оживитесь, будете внимательно смотреть, и поймете, что не только в Силиконовой долине в США есть гении. Валер, пожалуйста, с командой, я очень рад поприветствовать аплодисментами. Это стоит видеть. Я не знаю, украинский мой краще будет, чем российский. Мабуть, начну на украинский. По-перше, же вдячный организаторам за то, возможность представить этот проект. Я его представлял в Силикон долине, это была Тиджем в Сан-Франциско, частину проекта. Сейчас мы с Валерий. Я маю три вищих освіти, і це проект моє життя. Я буду йти з ним до кінця. І я маю на, на, надію його реалізувати. Дивіться, моя ціль зараз, тут, те, що ви знали про цей проект, тільки в команді, яку я створюю зараз в полтаві, це джуніори, це хлопці з інституту. Де я, більше, мабуть, моє місце було б серед вас, оскільки. В яких акатонах і подіях я знаходився на вашому місці, але проект настільки масштабний, що мені приходиться робити от таку е, пропозицію для вас, і щоб, е, скажімо так, можливо, ви знайдете для себе частину, яку ми зможемо для вас уже реалізувати зараз. Давайте почнемо. Тобто, що е, я, координатор it намети, я знаходився на Майдані. На, на, да? І під час самого майдану виникло розуміння того, що суспільна взаємодія може бути значно підвищена ефективність Люди допомагали один одному дуже ефективно, дуже якісно, без додаткового посередництва. Тобто не було на кожному з етапів людини, котра е, приймала рішення. Були інструменти, які дозволяли нам, е, такі як е, Майдан Ніц, це електронні інструменти, котрі дозволяли е, взаємодіяти більш ефективно. Е, подалі ми розширюємо цю ідею, і що ми бачимо? Зараз я вам пропоную конструктор. Котрий є надбудовою, чи скоріше, мабуть, в майбутньому це мережа наступного покоління. Це більш ефективно, ніж, мабуть, те, що нам пропонує Фейсбук. Фейсбук нам пропонує дуже класну річ. Він дає нам можливість зібратися. Але реалізувати проєкт, жодний із соціальних мереж зараз нам не дозволяє. Це його обмеження. Ми зараз покажемо, як ми це обмеження вже обійшли. Зараз ви побачите прототип. Для того, щоб ви це побачили, ми зв'язалися з Фейсбуком. Взяли хостинг, ми взяли сертифікат для того, щоб здійснювати безпечні підключення. Зараз цим вже можна користуватися. І тепер я трошки розкажу, як це працює. Тобто у нас зараз є така цікава ситуація. Близько 3-2 мільйонів користувачів Фейсбука взагалі в світі порядка 1,5 мільярда, мільярда учасників. Це тільки одної соціальної мережі. Яким чином використати цей досвід і надати кожній креативній людині можливість? Звернутися до кожного з цих учасників безпосередньо. Як це зробити? Дивіться, ми знаходимося в соціальні, коли ми знаходимося в соціальній мережі, ми знаходимося в такій темній кімнаті, в якій ми пробуємо щось знайти. Взагалі це інформація якась. І от те, як ми шукаємо, ми освіщаємо цю кімнату, навіть напереду на русский язик, ми освіщаємо цю кімнату таким лучом, небольшим. Шина цього луча залежить від кількості наших друзів, залежить від того, в яких групах ми знаходимося. То есть, грубо говоря, мы по какой-то вероятности что-то можем найти, какую-то информацию. Более того, вот эта информация, она, скажем, необходима еще до, доработкой. Что мы предлагаем? Мы предлагаем вот, эту, вот этой, во всех комнатах, в социальных сетях, прорубить окно. И все пользователи сетей смогут посмотреть вот это открытое окно и увидеть ресурсы, которые есть у общества. Более того, у человечества. Мы абсолютно не ограничим свой проект Украины. И еще раз я скажу, я очень... Спасибо большое организаторам, что это можно сейчас здесь говорить. Потому что я целил больше все-таки на Киев, на Польшу, на Варшаву. Туда. Сейчас вы просто это слышите, это для нас возможность и вам это тоже сказать. Пошли дальше, да. Смотрите, что мы делаем. Мы делаем, мы вот это окно смотрим на карту взаимодействия. На этой карте каждый из нас сможет объявить о проблеме. То есть есть сейчас аналоги, да, есть аналоги, мы понимаем, Google Friends, это Секла, это Apple, да, а это классные вещи, Яндекс, пробки и так далее, они позволяют поставить маячок. Но мы идем дальше, и мы предполагаем, что этот маячок, это есть объект с набором свойств. То есть если я говорю не просто яму, а набираю определенные, то есть если я не только хочу эту яму как бы ликвидировать, а набираю определенные свойства, например, ее глубина, ее высота. Также мы можем обращаться с любым объектом, любым бизнесом, любым начинанием, то, которое у вас есть. Например, мы хотим построить детскую площадку. Мы ставим маяк и говорим, для этой площадки нам надо 10 досок, 20 воздей, 300 гривен, 2 студента, которые готовы потратить время. То есть мы вот этот объект формируем. Когда мы создаем этот объект, единственное, что нам остается, распространить эту информацию в сети. То есть мы покажем, как мы уже это все сейчас сделаем. Сейчас мы при вас создадим ну например можно создать волонтерский штаб в котором мы наберем сейчас ну например все необходимые ресурсы начиная от на стул и заканчиваем медицинскими какими-то препаратами то есть в этом нет проблем более того это будет видно всем участникам социальной сети которые ну, нашим друзьям для начала потом я расскажу про... то есть смотрите мы заходим в обычную фейсбук страницу да и здесь набираем приложение вот оно уже рабочее есть заходим в него да Обратите внимание, справа, в правом верхнем углу есть то, чем в занимаются разработчики приложений. Это игры. Уникальность нашей, нашей команды, собственно говоря, видение, то, которое вы слышите, мы видим более широко, собственно говоря, социальные сети все. Повторяюсь, три высших образования кибернетик, экономист и юрист. Да? Это позволяет мне оценить проект со всех сторон. Поэтому то, что вы сейчас увидите, это действительно уникально. Смотрите дальше. То есть мы видим уже, мы подключили сейчас Google Maps, вот это все сделано ручками вот молодых ребят. То есть здесь нет укода, который был бы написан или взят откуда-то. То есть это все сделано вручную. Это говорит о том, что у команда есть большой потенциал. Обратите на это внимание, люди готовы учиться и идти дальше. То есть мы сейчас, например, более близко, для вас давайте создадим продажу, например, дома, сделаем аукцион, которого еще никто не делал. Это аукцион, который там, я не знаю, Окс или Аукра, это аукцион совсем другого уровня. Давайте продадим дом. У нас есть три направления. Это волонтеры, сообщественные ресурсы. Но мы сейчас пойдем на коммерсийные пропозиции. Смотрите, мы создаем нерухомость. Понятно, дизайн будет доработан. Нам нужен сейчас дизайн, дизайнер команды. Тоже желательно из Полтавы, поскольку мы находимся сейчас. Что я обещаю этому человеку, который придет в нашу команду? Я обещаю то, что он будет работать в синхронной долине, ну, буквально, я думаю, через полгода. Моя задача – вытащить команду туда. Я там был, я знаю, как он работает. Принципы работают, поэтому что я могу обещать? Смотрите, да, то есть мы говорим, у меня есть дом. Вот вы можете уже сейчас каждый зайти, набравшись суспильной ланка, продать что-то мне без посредничества аукционов, мгновенно практически. Сейчас мы пишем короткий опыт, например, продам дом вот там его параметры, можно написать данные свои, то есть, и вот сейчас мы устали, устали устроим такую, Леш, давай сразу, там понятно, да, и вот мы даем какая-то категория, вот смотрите, здесь в этой категории вы можете написать все, что угодно, поскольку мы создаем, поскольку это конструктор, по большому счету, это часть конструктора, да, здесь мы создадим просто цены на этот дом, например, цена у него там 40 тысяч гривен, да, 50 тысяч гривен, то есть вы уже создаете аукцион, в который... Сейчас будет работать. Смотрите, чтобы В чем суть нашего наше предложения? Смотрите, оцените возможности этого предложения в вашем бизнесе. Если вы занимаетесь, например, недвижимостью, то есть уже сейчас может команда для вас сделать просто, или же используя этот инструмент, вы можете все объекты недвижимости выложить на, на, вот с помощью этого инструмента, увидеть рейтинги, увидеть дать это непосредственно вашим пользователям. То есть все сразу же это выбрасывают. То есть вам не нужен промежуточный этап, например, какое-то создание либо сайта. Вы можете сейчас уже создавать магазины. Вот здесь свойствами могут быть, например, ассортимент товара в магазине. То есть также свойства, которые мы под объект только что создавали, и на них сразу будут подписываться. Вы можете эти этим пользоваться для того, чтобы, например, сейчас ну, опять же, продать любую, либо любую, отдать любую вещь, которая у вас есть, которая вам не нужна. То есть если я сейчас захочу продать фотоаппарат, да, я поставлю маяк, скажу, я продаю фотоаппарат вот здесь. Время действия продажи там два дня. И все, забыли. Потом мы подтягиваем в социальные сети, сюда человек вас находит мгновенно. То есть без посредничества нет аукциона. То есть нет посредника. Мы сразу друг находим. В, данный момент, в данный момент мы говорим о том, что мы есть. Это первое что есть команда, которая будет работать, а команда сейчас не продается. Мы готовы сделать небольшие проекты для каждого из вас, у которых, для людей, у которых есть бизнес. Мы готовы, как ну, возможно, за минимальные э, деньги там, сделать и, возможно, даже потренироваться честно. Потенциал команды есть, и это будет интересно. Каждый инвестор войдет по большому счету вот в такую историю развития вот этой сети. Да. занимаетесь? Металлургия, отлично. Отслеживание любых движений вузов, э, э, состояние объектов, состояние металлургических печей и так далее, это все возможно. Это, Но, да. В общем, схема монетизации, это... схема монетизации. Здесь есть четыре направления. Первое направление, это в принципе как вы видели, это э, ну, не то чтобы конкуренция, это вывод обмена ресурсов, любого ресурса на новый уровень. Любая транзакция в этой сети может быть оплачена. То есть мы берем, можем брать за транзакцию небольшую плату. То есть это как то есть за соединение с клиентом, который... Ну, вы знаете, вот когда страна находится в этой ситуации, поверьте, вот, наверное, последнее, о чем я думаю, я сейчас сам вкладываю эти деньги в этот проект, да? и мы монетизацию будем рассматривать как рекламную часть, как модели. Вот смотрите, вот в этой системе сейчас нам нич ничто не мешает подключить модели, любую, любую 3D модель и сделать объект, и показать вот здесь объект очень красивый, которого еще нет. Под каждую часть этого объекта 3D, вот представьте, мы строим торговый центр, который только есть визуально. Вы говорите, ребята, кто хочет поучаствовать в, этом, в строительстве этого торгового центра? Каждое окно будет элементом краудфандинга, да? Ну, краудфандинг – это сбор ресурсов от общества, да? То есть вот это нужно сделать. Мы будем брать за операционные, операционные расходы, скорее всего, для начала. Второй вопрос. Все, мы сейчас работаем на API, которым, с которым будут потом пользоваться разработчики. Там будут небольшие опять же, ролики за использование API. Это мы тоже будем брать. Скорее всего, на данном этапе это больше система, которая будет вытягивать а общество из той ситуации, в которой мы находимся. Это вот цель основная здесь. ВК, они имеют значение. И у нас есть сайт, вы можете на сайт зайти. То есть это, мы уже сейчас интегрировали наше приложение в Facebook сеть. Сейчас нет ограничений, мы можем в ВК это интегрировать куда угодно. LinkedIn, нет LinkedIn, нет проблем. Нет ограничений, да. То есть по большому счету идентификация идет только пользователя. То есть, мы берем от социальной сети, сейчас мы здесь берем от Facebook чат, мы берем профиль, пользователя, пользователя мы берем события 12, те, которые мне дали. У меня нет ограничения был, общался с диаспорой, собственно говоря, с Марком, а то общаться для того, чтобы выделил подразделение с теми, нет ограничений. Здесь мы видим более, ну, скажем так, более широко, нежели где-то они возможности социальных сетей. Если нам это удастся, если, ну, и если мы все разумные люди, мы понимаем, что здесь возможны какие-то риски, но мы постараемся дойти туда и получить ресурс, ну а потом будем развиваться дальше. Я думаю, как отдельный проект скорее всего сейчас география как то есть есть преподаватель например услугу но может быть смотрите мы дадим же вышестрой конструктор то что вы видите сейчас это только пример того как его можно использовать вот эта модульная система которую мы будем в дальнейшем мы развиваемся в этом направлении она позволит любой интерфейс подключить, в том числе и колл-центры. То есть нет ограничений СМС-сообщения. То есть мы со всем этим работать будем. Это максимально, скажем, широкий круг задач, которые мы ставим перед собой. И в том числе и преподаватель, который даже не заходит в Facebook. Даже более того, как очень недавно разговаривал с человеком, который говорит, а как же вот сельск, сельская да, ну как ты, вот, как ты это объяснишь? Ну я говорю, понимаете, посадить две девочки на компьютер и показать людям, как это работает, это проще, нежели содержать, например, аппарат. Да. Абсолютно, абсолютно. Для этого мы переходим сейчас в облачный сервис. У нас мы сейчас работаем над Firebase, если кто знает, это интерфейс, который позволяет постоянно держать в коннекте пользователя и серверное приложение. То есть в реальном времени человек будет двигаться. Более того, я не сказал действительно спасибо. Смотрите, вот здесь мы видим статическую картинку. Вот теперь представьте себе динамическую картинку, когда, когда вы видите профили пользователей, которые выбрали для себя определенную роль. Я говорю, я сейчас себя чувствую очень хорошо, я молодой, здоровый, но я сейчас делаю пробежку, почему бы мне не сказать, что я занимаюсь охраной порядка в этом районе. Я ставлю просто над собой метку, что я правоохранитель на этот момент, вы понимаете, да? И тогда я получаю плюсы от человека, который находится, либо же моих друзей, либо людей, которым заинтересованы в этом радисе правоохранительной деятельности. Точно так же и любой доктор. Заметьте еще одну интересную деталь. Даже с таким статическим инструментом мы можем избежать очень многих проблем. Когда я сейчас у меня двое детей, да, когда я прихожу к врачу и делаю прививку, для того, чтобы э, тут четко определить, что я делаю, мне надо много информации. И я более того, я все равно буду не уверен в результатах этой прививки. Да? Если я оставлю возле доктора вот такую метку и спрошу, а действительно ли этот доктор профессионал Мария Ивановна, профессионал она или нет. Посмотрите, какая может быть ситуация. Человек, который пришел домой, и у которого у ребенка сейчас уже температура, он может написать эту метку прямо, непосредственно сюда поставить, ребята, не делайте этого, это проблема. Более того, это может увидеть сама Ивана и подумать, стоит ли ей этим вообще заниматься, может она не доктор. То есть вот такая вот возможность взаимодействия наиболее, наиболее широкого. Ребята, да.